Вечерняя набережная, 19 июля. Все прогуливаются, много аттракционов, игры разные. Гравитация. Цены на шаурму. Брызгаемся спреем от комаров. Зеркальный лабиринт. Стиралка крутится с шарами. 80 гривен. Комната смеха. Лавочки интересные, красивые, в виде крокодила. Посмотрел, он подумал, это Тир. Беспроигрышная лотерея. Малыши. Куда ты? Так, сейчас тут есть выход к морю. Пройду, сниму море. Вечернее Азовское море.